эта птичка сейчас, вот она, прилетела, забрала орешек, улетела. Она еще. Еще хочет. Кушай, кушай, белочка. Красивая, правда, белка? Черные кисточки на ушках. Летом они полностью рыжие, вот как у нее лапки, а к зиме становятся серыми. Меняют свою шубу на более теплую. Очень красивая. А еще кушай. Голодная. Еще хочешь, на. Вот эта птичка интересная. Вот. Выбирает побольше кусочек. Даже несколько. Вот. Еще выбирает. Вот эта вот птичка выбирает, какой получше кусочек. Я видел, как она прячет их. Вот. Что за птичка? Пишите в комментариях. Я видел, как эта птичка укусила меня за палец. Вообще. Ты. Вот орехи. Вот эта птичка интересная. Она прячет в стволе дерева, в коре, прячет эти орешки. Я видел это.